Я была художественным руководителем в Доме культуры. Этому я посвятила много лет своей жизни, больше 10. Дома – это выключенные телевизоры. И задача гида – эти телевизоры включить. Как точно? Я люблю контакт с людьми. Я люблю диалог. Я люблю видеть вот глаза в глаза. Вот это для меня наивысшее, наверное, счастье в моей работе. Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном. О человеческой жизни мы поговорим с Татьяной Фоменко. Татьяна – гид, который безнадежно влюблен в Владивосток. Здравствуйте, Татьяна. Здравствуйте. О том, что вы безнадежно влюблены в Владивосток, я прочитал на вашей странице. Это ваши слова. Все верно. Это правда? Это правда, абсолютная, да. А почему вы так влюблены в этот город? Мне кажется, любовь – это такое чувство, которое вообще невозможно объяснить. И с Владивостоком у меня эта любовь случилась далеко не сразу. Я не коренная жительница города, я из Приморья, из села. И когда я приезжала сюда на учебу, например, какие-то временные были поездки, и я возвращалась домой и говорила, я никогда не смогу жить в этом городе. Слава Богу, дома. Да, но вот в какой-то момент я поняла, что настолько я проросла в этот город, уже какая-то своя корневая система сформировалась, что мне здесь хорошо, комфортно, я очень люблю, и я хочу, самое главное, делиться этой любовью с другими. К Владивостоку обязательно вернемся, и не раз. А вы откуда родом? Ольгинский район, село Пермское, это Приморье. А сельское одноэтажное детство каким было у девочки Тани? Ох, вот именно что оно было сельским. Все детство прошло где-то на улице, где-то в окрестностях, и на речках, и где-то на тарзанках, и где-то вообще за пределами далеко села, когда мы уходили в какие-нибудь очень интересные для нас места, мы чувствовали себя настоящими открывателями, исследователями. Вот. Поэтому мое детство, оно было таким, я могу сказать, что я ребенок любознательный. Мне было интересно что-то для себя открывать. Детство – это счастье? Конечно. Конечно, я думаю, для любого человека детство – один из самых счастливых моментов. Фоменко Татьяна Александровна родилась в 1981 году в селе Пермское Ольгинского района Приморского края. Там же закончила среднюю школу. С 2001 по 2011 годы художественный руководитель Дома культуры села Пермского, затем районного Дома культуры поселка Ольга. В 2006 году закончила Дальневосточный государственный технический университет по специальности промышленное и гражданское строительство. С 2012 по 2013 годы организатор детских развлекательных мероприятий семейного кафе. С 2013 по 2019 годы специалист по культурно-массовой работе Центра семейного отдыха. В 2019 году окончила школу экскурсоводов Государственного объединенного музея-заповедника истории Дальнего Востока имени Арсеньева. С 2019 года по настоящее время экскурсовод, гид по Владивостоку. Татьяна Фоменко имеет награды Думы Владивостока, Департамента образования и науки Приморского края. В 2020 году награждена медалью за активную военно-патриотическую работу. Но вы были послушным ребенком, Да. или с характером? Я была послушным ребенком, но при этом как-то вот я могла делать то, что мне хотелось. Не было у меня каких-то вот внутренних, я бы сказала, наверное, запретов. Но при этом, да, я была очень послушная, я очень любила учиться. Я была отличницей в школе, ну, на большей протяжении жизни школьной. Кто вы по образованию? Ой, по высшему своему образованию я инженер-строитель. Потрясающе. Потрясающе, но я ни дня не работала по этой профессии. А почему? Не в те двери постучались, поняли? Я не знаю, как у других, но у меня, когда я школу закончила, я вообще не понимала, кем я хочу быть. Настолько мне было интересно вот все и какие-то разные сферы жизни, но в любом случае я была, мне кажется, и я остаюсь до мозга костей творческим человеком. А когда ты не знаешь, куда поступать, ну, куда-нибудь.
куда-нибудь. Поскольку я из села, и у меня родители достаточно скромный образ жизни всегда вели, важно было, чтобы это был бюджет. Бюджет, где была возможность, высшее образование надо было получить. Да, как мама сказала, у моего ребенка должно быть высшее образование. Вот я этот диплом о высшем образовании родителям и принесла. Но при этом я в какой-то момент поняла, что мне надоело учиться, я устала. Я слишком много и тщательно училась в школе. И поэтому у меня учеба была в заочном формате. Я параллельно работала у себя. Я была художественным руководителем в Доме культуры. Этому я посвятила много лет своей жизни, больше 10. Я тоже деревенский человек, и сельских людей понимаю, мне кажется, лучше. Вот за что вы благодарны своим деревенским корням, вот этому? Ой, наверное, главная благодарность в том, что я, мне кажется, умею все. У меня отец, он электрик, и я с детства уже умела, например, прикручивать розетки и ремонтировать выключатели. Розетка, выключатель вообще не вопрос? Вообще не вопрос. Гвоздь заколотить или еще что-то. Плюс меня приучили находить выходы из любой ситуации, там, неважно, это житейская ситуация или какая-то техническая, домашняя ситуация. Я, когда заехала в свою квартиру, мне нужно было поменять смеситель ванной. Я его как-то так хитро поменяла, что когда пришел ко мне через какое-то время сантехник трубы менять, он меня спросил, а кто вам смеситель менял? Сама. Я, говорит, в первый раз такое вижу. Я какие-то навертела там переходники, еще какие-то гайки, потому что новый, смеситель не подходил к советским трубам. Надо было приспособить, адаптировать его. Да. Я говорю, и что, нужно менять? Да нет, все хорошо, работает и работает. Но я вижу такое в первый раз за всю свою практику. Это тоже, мне кажется, деревенская жизнь, деревенский опыт. А как вы привыкали к Владивостоку? Как вы его открывали? Как вы к нему прирастали? Постепенно. Сначала, конечно, это была студенческая жизнь, потому что нужно было адаптироваться в это. И я помню, как я грустила по дому, когда я возвращалась с учебы. Вечером поздно горели окна, и у меня такая печаль и грусть была, что где-то там очень далеко есть мое окно, и оно не здесь, географически. Потом я уехала обратно жить, и вернувшись уже, возможно, у меня, в принципе, поменялся внутренний какой-то вектор или что-то еще. Я уже стала на тот момент мамой. Я поняла, что мне нужно не только для себя эту новую дорогу протаптывать, но и для своей дочери. И как-то я спокойно в это влилась. Но, кроме всего прочего, у меня уже, живя у себя в деревне, у меня уже возникал интерес к самому Владивостоку. Я уже понимала, что это не просто шумный большой город по сравнению с тем местом, где я родилась, а это город со своей историей, со своей судьбой. И эта судьба любопытна и интересна. И мои первые, к слову, книжки краеведческие, они были куплены еще живя там. Этих книжек уже нет в продаже. Это уже букинистическая редкость. И удивительно, что я ими обладаю, уже находясь в этой профессии. Многие любят свой город. Я думаю, большинство из владивостокцев. Но не все становятся гидами. Почему случился гид? Абсолютно случайно. Я не планировала и не предполагала никогда в жизни, что я стану гидом. Я, приехав в Владивосток, решив радикально изменить свою жизнь, я начала работать также по своей профессии, делать то, что я умею, организация праздников, написание сценариев, режиссерская работа и так далее. И та компания, в которой я работала несколько лет, она просто прекратила свое существование. И я поняла, что мне нужно искать что-то новое, но и в той профессии я уже себя исчерпала. У творческих людей есть такое понятие, как выгорание творческое. Профессиональное выгорание, да. Да, со мной это случилось. А мне неинтересно, когда я не умею, у меня нет возможности созидать что-то новое. Это уже, халтура, это уже такое ремесло. И тут школа экскурсоводов. И мне приятельница говорит, а пойдем в школу экскурсоводов.
Говорю, да ну ты что, ну какой гид? Гид из меня, где я? Ну, в итоге я пошла. Я поняла, что, оказывается-то, про Владивосток я кое-чего знаю. И не так это страшно нырять в это море. И вот, закончив школу экскурсоводов при, уже федеральный музей имени Арсеньева, я пошла уже по этой дорожке, по новой. Как рождается экскурсия, авторская экскурсия? По-разному. Вообще по-разному. В любом случае, это, конечно, с какой-то базы. То есть, чтобы что-то создать, тебе нужно понимать, о чем ты говоришь. Бывает с какой-то историей, рассказанной кем-то или прочитанной о ком-то, потому что в большей степени, конечно, я люблю говорить о судьбах, о людях. Люди – это основа любого места. Без людей жизни нет и конечно, не будет никогда. Конечно. Как однажды сказала моя коллега, и я эту цитату часто привожу, дома – это выключенные телевизоры. И задача гида – эти телевизоры включить. Как точно? Абсолютно точно, а за экраном это жизнь. Вот эту жизнь, когда показываешь, люди по-другому смотрят и по-другому начинают любить это место. И поэтому по-разному бывает с чьей-то историей. Бывает, как у меня есть экскурсия по дворикам. Я просто зашла в один из дворов, я увидела дом, и мне подумалось, а кто же здесь жил? Почему вот такой дом стоит здесь, на окраине того старого Владивостока? И вокруг него навертелась вот вся эта история. Это уже одна из популярных экскурсий. Поэтому по-разному. Какие-то просто потому, что это интересно всем. Например, «Миллионка». Наверное, нет жителя города, кто не знает «Миллионку». И туристы часто предпочитают, делать выбор именно в сторону «Миллионки». Татьяна, вот смотрите, про Владивосток, как я понимаю, знают практически все. Где бы ты ни был, с кем бы ты ни разговаривал, по крайней мере, слышали, что Владивосток есть. Благовещенск могут не знать, про Читу тоже могут абсолютно не знать, но Владивосток знает. В чем феномен нашего города? Почему его знают? Ну, потому что, наверное, Владивосток далеко, но он нашинский в первую очередь. Ну, это Ленин, да, бессмертный. Да, это ведь все уже давно известно. Но, опять же, знают в каком формате. Если это, например, житель Москвы, он никогда не был за Уралом, для него Владивосток, Хабаровск, Иркутск – это примерно вот одна область. Поэтому он вроде бы известен всем, но при этом он совсем для многих не открыт. Но сейчас уже как-то все иначе становится. Люди стараются узнавать свою страну, расширять свою личную географию и ездят, и приезжают, и часто приезжают сюда. Какое у Владивостока лицо? Какие на нем морщинки? Какая у него улыбка? Это же все очень индивидуально у каждого города, на ваш взгляд. Вот часто, знаете, немножко иначе задают вопрос, с кем, ну вот если бы ты представила человека, с каким бы человеком Владивосток ассоциировался. И многие говорят, что это, конечно, мужчина, это кадровый офицер, все-таки моряк, такой просоленный ветрами. Для меня Владивосток – это подросток. А подросток – это существо, для которого гендер вообще не важен. Это может быть девчонка, а может быть и мальчишка. Такой непосредственный, в вечном поиске себя. Еще на этапе становления все-таки и возраст у Владивостока совсем небольшой. Да, он уже успел там чего-то и натворить, и много чего происходило за его жизнь. Но для меня это подросток. Безусловно, морщины есть, но морщины эти скорее, знаете, как у детей бывает, вот у нас шрамы остаются где-то от неудачных каких-то проделок, возможно. Туристы, люди разные. Вы чувствуете, вот, какой сегодня у вас человек? Совпадут шестеренки, не совпадут с ним? Вот как здесь быть? Как акцент сделать, увлечь? Вот это, во-первых, это всегда сложный момент, потому что, да, люди разные, но я уже в 6-й сезон вхожу в этом году, и я понимаю, что мне повезло, у меня сформировалась какая-то своя аудитория. Если первые годы совсем разномастные были люди, и разные характеры, и разные взгляды на жизнь, и разное восприятие того, что я говорю, то сейчас в большей степени приходят люди, с которыми я на одной волне. И я считаю это огромным везением.
Практически никаких не бывает конфликтных ситуаций, каких-то недопониманий. Мы с ними говорим на одном языке, мы как-то вот чаще всего сливаемся в один такой организм, ищущий, пытливый, интересующийся. И зачастую экскурсия, которая должна длиться, там, например, 1,5 часа, может сильно выйти за рамки. И никого это не расстраивает. Все счастливы. Ни меня, ни туристов это не расстраивает. А портрет туриста можно нарисовать такой средний? Это кто сегодня? Нельзя обобщить, на мой взгляд, потому что все разные. Мне приятно то, что люди вообще начинают очень сильно интересоваться историей города. Много местных. Если, например... Даже местные приходят. Ну, я вам больше скажу. В прошлом году у меня больше стало иногородних, а до этого у меня в основном местные были. Удивительно. Обычно лицом к лицу лица не видно, что называется. Вот поэтому и становится людям, видимо, интересно. Во-первых, за это нужно сказать большое спасибо музею Арсеньева, потому что они благодаря своему бюро города, своим экскурсионным программам вовлекли население вот в этот процесс своей вот этой школы экскурсовода, которая уже, боже мой, по-моему, 10-й поток они набрали, или даже 11-й. И задача-то нам сразу сказали, что философия в том, чтобы показать людям, в каком прекрасном месте мы живем, и как важно его сохранять, оберегать, и это все в наших силах. И во многом, да, это именно работа такая слаженная, большая работа музея. И сейчас виден этот результат. Видно, как люди... Самый далекий турист по географии откуда был? Пожалуй, Париж. В прошлом году у меня была девочка из Парижа. Франкоговорящая? Да. Русскоговорящая. У вас есть для вас в Владивостоке место силы? Если да, то где оно? Ваше место силы? Ой, вы знаете, мое место силы, я не могу его ограничить какой-то одной точкой, но для меня это дворы. Я вообще очень люблю и архитектуру, и какую-то такую самобытность. Поэтому дворики, где все еще сохранился старый дух старого города, вот для меня это настоящее место силы. Я это очень люблю. Дорогое удовольствие сегодня авторская экскурсия? Сама экскурсия, наверное, ее сложно оценить. Это затраты и финансовые в том числе, конечно. Это и обучение, это литература. Наверное, сложно людям представить, сколько денег тратится на книги. Невероятные суммы. Тонны порой руды словесной перелопатить, чтобы найти каких-то несколько бриллиантов. Классики за нас уже все давно сказали. Да. В моем случае это еще и какие-то такие вещи прикладные. Это и костюмы, это техника, потому что я всегда хожу с тургидами. Мне хочется, чтобы людям было комфортно на экскурсиях. И мне легче, мне и не костюмы? Нужна. Костюмы, конечно. Вы не ходите в джинсах? Нет. Когда я вот этот образ для себя нащупала, оказалось, что мне очень в нем хорошо. Это, конечно, не один в один, это не канон. Я говорю, что это стилизация женского костюма конца 19-го, начала 20 века. Это мой рабочий образ, мой стиль. Вот почему он родился именно так? Это на самом деле очень случайно тоже произошло, так же, как и мое вхождение в профессию, и образ тоже постепенно, но случайно. Вот я говорила о том, что я не сама попала в школу, меня, можно сказать, привела приятельница, и мы совместно после окончания школы создали свой экскурсионный проект. И мы старались каждую экскурсию сделать немножечко театральной, немножечко нестандартной. И вот одна из экскурсий была по следам Элеоноры Прей. Маша, она вела гостей по маршруту и давала канву, давала контекст, рассказывала об Элеоноре, о том, как она приехала и что здесь с ней происходило. А я в костюме, в образе как бы Элеоноры периодически выходила и читала письмо. То есть я ничего не делала, я даже визуально не контактировала с людьми, я была как бы вот там, где-то за зеркалом. Ее письма читали? Ее письма, конечно. Ну, мы подобрали письма, чтобы они органично легли вот в эту канву. И я вот в тот момент поняла, что мне очень хорошо и комфортно в этом образе. Раз мы заговорили об Элеоноре, на ваш взгляд, 5 личностей, которые внесли
по вашему мнению, наибольший вклад в развитие города, в его судьбу, в его историю? Вот я бы на личности даже, наверное, не разбивала. Конечно, первый, как сказали бы современные люди, Пул – это основатель Владивостока, Евгений Степанович Бурачок и его команда, потом уже сначала Комаров, потом Бурачок. Это Яков Лазаревич Семенов. Я бы назвала Михаила Ивановича Суворова, которого обходит несколько вниманием, но для меня это величина какого-то фантастического масштаба. Торговый дом Кунст и Альберс, безусловно, потому что по ним вообще можно изучать все вехи развития дореволюционного Владивостока. Элеонора, видите, я не скажу, что она внесла вот вклад в развитие, если мы говорим вот об Элеоноре. Нет, она стала заметна. Она нам рассказала она об этом. выпуклым каким-то стала таким. Она летописец, она нам рассказала. Остановила время. Да, да, благодаря ей мы узнали о Владивостоке. Кого еще можно вот так называть? Наверное, Линдгольм Отто Васильевич. Их много, вот в чем дело. Их очень много. Это личности такого масштаба, что вот сейчас нам, современным, которые перемещаются значительно быстрее, живут значительно дольше, чем люди той эпохи, мы вообще даже рядом не стоим и не успеваем столько всего сделать и такой след заметный оставить, как люди того времени. И это совершенно потрясающе. С кем из исторических личностей вы бы хотели пообедать, если была бы такая возможность? В общей истории? В общей истории. О, я бы, конечно, пообедала с Александром Третьим. Он вам интересен? Он мне интересен, это мой любимый император. Вы в каком городе больше всего мечтаете побывать? Я не доехала еще до Екатеринбурга, если про Россию говорить. Я очень хочу там побывать, но все у меня никак не получается. Если говорить о загранице, то моя мечта – это Марокко, и там не один город. У вас взрослая дочь? 15 лет. Вы хорошая мама? Я не квочка, это точно. Я стараюсь давать ребенку больше свободы. А насколько это хорошо или плохо, я думаю, время покажет. Пока еще рано делать выводы. Татьяна, если бы у вас была возможность на 1 минуту позвонить вот той 17-летней девочке Тане, что бы вы сегодня ей сказали? Наверное, я бы сказала ей: люби себя. Считаете, что вы недостаточно себя любили? Считаю, что да, недостаточно. Это бывает таким тормозом в жизни. А любить себя важно? Очень. Кто-то говорит, что это ядро эгоизма. Эгоизм, он тоже неплох, когда он в меру. Ведь эгоизм, он может спокойно уживаться и с милосердием рядом. Абсолютно. Но тут вопрос в дозировке. Блиц-вопросы. Море или баня? Лес. Сладкое или соленое? Сладкое. Любимый цвет? А его нет. Любимое время года? Осень, бабье лето. Любимые цветы? Ландыши. Во сколько лет вы первый раз поцеловались? Ой, боже, я не помню. Может быть, в 15, в 16, я не помню, правда. Что для вас настоящее несчастье? Потеря близких, вообще потеря людей. А счастье? Трагическая. Наверное, любить и быть любимым, и неважно, это отношения матери и ребенка, мужчины и женщины, какие-то общечеловеческие. Наверное, это. И последний вопрос. Чего вам хочется от этой единственной жизни? Ну, это вот как раз к предыдущему вопросу. Хочется быть счастливой. Понятно. И нести счастье в этот мир. Спасибо. Вы были искренни. Это была Татьяна Фоменко. Мы говорили о самом важном, о человеческой жизни. Всем добра и здоровья. Берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.